Пане Роман, з вашого благодійного боку, я так розумію, що ви є одна команда, так, і кожен з вас внесок свій робить у активний спосіб відпочинку в Запоріжжі. Ми знаємо, що ви долучаєте діточок саме до того, щоб вони теж були активними. Діточок іноді хворих, іноді здорових, так як вдається, як діти реагують, що ви бачите взагалі в дитячому світі. Да, действительно, я работаю в благотворительном фонде счастливый ребенок, и достаточно продолжительное время занимаюсь организацией помощи, скажем так, в тех случаях, когда уже некое несчастье случилось, да, какая-то проблема уже произошла. И, знаете, у меня такой был недавно замечательный тоже э, пример. Э, звонил мой друг и спрашивал: "Слушай, вот тут э, у, э, у знакомых моих у, с ребенком беда, когда, ну как правильно обратиться в фонд, какие нужны документы?" Я говорю: "Слушай, ну это замечательный вопрос. Правильно обратиться в фонд, пока беда не произошла. Э, дело в том, что мы можем." добывать какие-то огромнейшие ресурсы, но если мы только реагируем, если мы только работаем с последствиями, то этот путь будет бесконечный, и никакие ресурсы нас не спасут. Поэтому я, конечно же, ставлю, наверное, вопрос первый, это ну, как мы попадаем вообще в нехорошие ситуации, почему они с нами происходят. И, ну, и происходят они, что тоже достаточно часто они происходят внезапно, вдруг большинство историй в благотворительных фондах, которые, ну, э, подопечных, да, людей, которые обращаются за помощью, э, они звучат в общем и целом о том, что все было нормально, и вдруг э, случилась беда. Но, ну, наверное, это не так. Э, наверное, беда случается э, где-то на предыдущих этапах. Просто просто мы просто можем не помечать. Мы не замечаем, так, да. Нам, нам кажется, что ничего не происходит, а уже ну, какие-то предвестники обязательно есть. И поэтому... Э, я думаю, что один из э, ключевых моментов это в наших отношениях, в, наших, не знаю, в нашем устройстве. То есть мы живем в замечательном месте вообще. Запорожье это колыбель украинской государственности. У нас есть остров Хортиц, это живой храм нерукотворный. У нас замечательные люди. У нас что-то не так с устройством, а значит что-то не так с отношениями. И вот те мероприятия, которые организовывает Олег, да, та практика распространение даже альфа-гравити, да, которую применяет Володя, она же, э, ну, все это про другие отношения, про э, не брать, а про дары, про отдавать. И, э, на мой взгляд, именно здесь где-то и есть ключ к нашему, э, скажем так, будущему, в котором мы э, не дожидаемся наступления да, э, каких-то кризисных ситуаций, работаем с ними сами, строим какое-то будущее хорошее, и поэтому я здесь, потому что... Э... І благотворительним фондам це теж замечательный визов. Це визов, скажем так, какой-то благотворительності 2.0, к нової благотворительності, яка вистрашує собственні проекти, а не тільки дожидається, поки беда. біда То, благодійні вже, фонди а... долучаються до створення подібних заходів. Так ви допомагаєте дітям бути присутніми на заходах чи просто є партнерами. Да и то, и то, наверное. Непосредственно, непосредственно сам досуг, для ребенка помочь организовать. Они, эти ребята, они знают, как, как найти общий язык с детьми, что, что им нравится, что им не нравится, потому что они с ними работают каждый день. Фонде. Да, у нас же есть и туристическое направление. В благодейном фоне счастлив, ⁇ Счастливый ребенок ⁇ это туристический клуб, клубок. Мы стараемся принимать участие в различных мероприятиях, посвященных счастливым. Ну, вообще, везде, где можно сделать ребенка счастливым, счастливым, счастливым да, мы а, стараемся так? идти, да, навстречу этому. Дякуємо вам за вашу справу, за те, що ви сьогодні з нами так рано прокинулися та зарядили нас позитивною енергією, яку ми будемо теж підтримувати та долучатися до вашого активного способу.